Почему дизайнер сразу всего не учел и не сделал правильно? Это уже другой вопрос, который я разбирал в ролике о том, что может произойти, если вы обратились к дизайнеру без опыта в реализации проектов. А теперь представьте, если один процесс задерживается на несколько месяцев, то сдвигается и все остальное. В сумме задержка может составлять от года до нескольких лет, что влияет в том числе и на ваше состояние. Вероятность сорваться и сделать как-нибудь, к сожалению, в таком случае серьезным образом возрастает. Но ведь вы не хотели изначально как-нибудь, вы мечту свою хотели реализовать. Для создания пространства мечты лучшим решением всегда будет обратиться к профессионалам, то есть к нам. Людей, любящих завершать проекты, всегда меньше, чем тех, кто их начинает. Накапливается усталость, приедается, меньше энтузиазма, и вот здесь всегда требуется надежная рука управленца.